Здравствуйте! Вы на канале «Вязаный дом» и все, что в нем. Меня зовут Наталья. Сегодня я вам покажу рецепт старинного рецепта от кашля. Понадобится нам для этого рецепта калина, репчатый лук и сахарный песок. Значит, берем мы в равных долях калину и репчатый лук и половина доли сахарного песка. Ну, то есть, например, я беру 3 части, 3 горсти калины, 3 горсти репчатого лука и полторы горсти сахарного песка. Все это я складываю в глиняный горшочек, перемешиваю и ставлю в духовку или в печь, ну, где-то при температуре 90 градусов на 5-6 часов. Сразу скажу, запах, конечно, ну, такой не сильно приятный, когда готовится эта калина. Пахнет прям какими-то носками грязными, если честно, но мы терпим, потому что рецепт этот очень получается шикарный и хорошо действует при лечении кашля. Значит, смотрите, после того, как пройдет эти 5-6 часов, мы достаем вот этот вот горшочек, немножко остужаем и процеживаем все, складываем, сливаю я в баночки и ставлю в холодильник, храню в холодильнике. Можно делать без сахара, тогда мы томим в плите, в духовке, значит, калину и лук. После того, как пройдет 5-6 часов, достаем, немножко остужаем где-то до 40 градусов, добавляем полторы части меда, ну так же, как и песка, перемешиваем и также храним в холодильнике это средство. И применяют его как? Значит, это получается такой сироп. Взрослым по 1 столовой ложке 3 раза в день до еды. Подросткам тоже по 1 десертной ложке. Значит, тоже 3 раза в день до еды. И детям по 1 чайной ложке 3 раза в день до еды. Ну, я, конечно, не врач, поэтому могу только сказать, чем мы пользуемся, что рецепт очень хороший, кашель даже застарелый уходит, а если в самом начале кашля начать лечение, ну, когда только начался, проходит очень быстро. Ну вот, в принципе, и все, что я вам хотела сказать, поделиться вот таким старинным рецептом. Всего вам доброго, будьте здоровы, до новых встреч!